И всем привет, дорогие друзья! И сегодня у нас будет обзор на Нерф. На новый наш Нерф. В общем-то, тут 12 штук пуль, умещается всего 6, но у нас есть еще один комплект, но мы его не будем распаковывать. В общем-то, вот написано, что он стреляет 27 метров. Вот. Он стреляет 27 метров. Вот. И сейчас мы будем пробовать. Как бы да. Давайте вот достанем. Так, что-то у нас есть. Значит, смотрите. Что у нас есть. Значит, это, наверное, чтобы перезаряжать. Пока. Это крутить можно, получается, выбирать патроны. Давайте попробуем разок стрельнуть. Пойдемте-ка. И где вы собираетесь стрелять? Я специально знал, что у нас будет как бы вот этот пистолет ПМК, там нарисовал мишень. Правда, она не совсем как бы большая, не совсем мишень, но будем стрелять. О, круто. Вот такая мама. Да, мама попала. О, видели, вы сейчас в самом центре. Хорошо летает. Все. Давайте я сейчас попробую устроить. Типа будет расстрел, я так буду быстренько стрелять. Ну давай разочек. Так, значит, и тут нужно как-то загружать. Сейчас посмотрим. Так. Значит, вот берем патроны. Так. Года 3 назад у нас был обзор на фиксиков. Ну, помнишь, на яйца? Обзор. Ну, эти все. Шоколадные. Киндеры. Все не киндеры, а фиксики. Короче, это было 3 года назад, сейчас я сейчас уже другое. А сейчас уже Нерф первый. Так. Есть еще 2 патрона. Папа, вот снимай все действия, которые я буду делать. Ну давай, Сейчас снимай. нужно до конца всунуть, чтобы... Так. Расстрел! Ну ты еще сильно не научился, я смотрю. О. Ну что, на этом будем заканчивать? Да, будем заканчивать. Ну давай. Всем пока.